И я как бы такой человек, что, ты знаешь, я магию до последнего, вот я пытаюсь до последнего найти объяснение. Потому что я понимаю, что, ну, не каждое событие связано с магией. Блин, ну, ну давайте уже, ну, будем как-то, да, даже я ведьма, я понимаю, что не каждое, блин, событие связано с магией. Ну, ребята. Короче, много событий связано, но не все. Но это слишком сакральное место для Украины. И для Киева, для киевлян слишком сакрально. Не может так просто быть. Но это прям нет. Не, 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 как бы мы не хотели типа знаешь, какие-то искать там эти, но нет. Но ты прям и по за... карте верховная жица падает. Понимаешь, верховная Жрица, если падает, это четко высшая сила дали знак. Это ну верховная жица карта ведьмы. Но это ну типа в общем такое. И ты к чему я вела? насчет просто... санкций ты меня спросила, а, да, да? да, что посыли. То есть уже писали в американских новостях, что посыли, посылили уже как раз на праздник вот они там посрались и посылили. Ну смотри, все равно падает вот на итог башня шестерка жезлов. То есть должно быть что-то такое, размах какой-то прям. Сейчас все это мелкое, да, вот пятерка жезлов, рыцарь Пентакли, мелкое. Но дальше будет вот как раздуваться наоборот. Не знаю, какими событиями это связано пока что, но прям башня падает. То есть как-то там... Еще раз, говорю, я склоняюсь к тому, что в Америке у в России отношения посыпятся очень сильно. Вот эта башня падает, она показывает здесь четко. На щастя для нас, ти, до речі, почала говорити за те, що відчуваєш таке загрозу ядерну безпосередньо. і сьогодні була заява від Трампа про те, що ядерна війна може статися вже завтра. Тобто вона yes, такий несе з собі з, да, з реальну небезпеку, не просто слова. Mm. Блин, да, понимаешь, просто по картам тяжело, прос, тяжело посмотреть. Почему? Потому что я же уже тоже говорила когда-то. Мне когда-то было на канале предвестник окончания войны, и там падало, что будет какое-то такое событие, то ли ядерка, то ли орешник, то ли станция. Вот мы не могли понять, потому что там эта луна падает с дьяволом. Ну, то есть это, либо, это одно, одно из трех. То есть карты же не могут показать, да, четко, что вот. Но мы выяснили, что это станция вроде бы как. Сейчас карты уже поменялись, но все равно на весну там падает, тут еще не смотрела, там суд смерти дьявола, но это плохая совокупность карт. То есть суд смерти дьявола, я понимаю, что ну да, что-то будет лететь или что-то вот, ну да, да. Плохая совокупность карт, очень плохая совокупность карт. То есть никого не пугаю ни в коем случае, как бы сама пугаться не хочу, но не понимаю, что они там готовят. И я понимаю, видишь, солнце падает. Солнце это, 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 лето, да, или, или теплая весна, очень теплая. Уже как бы тепло, но вечером еще не настолько тепло. Не то немножко время еще, все равно не то. Я по своим просто ощущениям ориентируюсь и по сну. Там совсем полулета уже было. А за твоими и... ощущениями меня... это все ж таки будет стосоваться напрямую в Украину, так? Да. Да, ну, я на Украину раскладывала карты. Мне не интересует ни Америка сейчас ничего, мне ни Европа не интересует абсолютно. Скажите, пожалуйста, Ядерка реально на сегодня. Ну, орешник это тоже ядерка, понимаешь? Ну, то сейчас карты показывают. Орешникам уже плывают. Ну да, это на про орешник, мы уже 300 раз тоже смотрели, там тоже падал, что они будут размахивать им как раз весной. Ну, туз мечей, тройка мечей падает. И мечей. Вот видишь, я вас спрашиваю, полетит ли ядерка, звезда и смерть. Вот звезда и смерть ядерку показывает по картам. Ну, суд рядом падает, мне не нравится карта суда. Хотя, Що такое ядерка? Просто я не понимаю, що такое. Орешник це теж ядерка. То есть карти теж не понимают. От що такое ядерка? Какая ракета має бути ядерна? Гриб типа, когда? или як правильно, спрашивать? я не понимаю. Та давай, можливо, зробимо наступне наше інтерв'ю. Я підготую питання, які будуть стосуватися безпосередньо. Да. ядерки, мы проверим из усих, можно. Смотри, возможно. нам просто нужно смотреть, то есть карты просто, да, вот они показывают, типа, ну ядерка, хорошо, но для них ядерка это и станция, ну, потому что там есть э, радиация, для них ядерка это и орешник, и, то есть, как бы сейчас карту вот показали, звезда и смерть, это типа ядерка прям как за грибом с вот этим, да, орешник по-другому показывает, но я просто немножко не, не для того, чтобы я четко поставила вопросы, то есть я понимаю, что фонит мне. Да, такие фанила вот месяца три назад, когда мы смотрели и в предвестниках окончания войны тоже было это но я не могу понять как карты карты не отличают ядерку орешник и станцию то есть оно показывает примерно одинаково все что типа радиация вот смотрите вот ситуация посуду идет плохая ситуация поэтому а нужно четко вопросы чтобы нам сформулировали чтобы мы разобрались как карты видят то то и то чтобы даже я понимала как это отличить мне будет легче намного потом работать вот сна никакого не было. Кроме станции Чернобыльской не показывали сон. То есть не было того, что вот нажимаю кнопку и гриб я вижу. Да не было такого, сразу говорю. По Орешнику мы тоже предсказывали, что он будет махать весной. Там Днепр вроде, да, нам падал Днепр, Днепропетровская область, ну сам да. факт. И сейчас, в принципе, по картам, вот я смотрела э, события негативные, пятерка мечей падает, то есть при кордоне территории по обстрелам страдать сильно будут. То, что близко к России находится, к, к чему не доступ имеют. Опять-таки мы Сумщину берем, да, рассматриваем, берем Днепропетровскую область, Харьковскую область берем и так далее. Ну, короче, мы должны просто четкие вопросы каждым задавать типа, и на них ответ смотреть. Потому что я, я сижу, у меня каша в голове, я не знаю, как вопрос сформулировать, мне очень сложно разобраться в... Орешник — это ядерка, короче, через станцию, понимаешь? Показывает радиацию, показывает, да, что-то будет, и что, как мне это понять тут? Я ориентируюсь на свои ощущения. Станцию, станцию во сне видела, ядерки во сне не видела. Давай тоді дійсно наступний раз подивимось а, більш детально да, це питання. Да. Зараз щодо обстрілів, ти почала говорити і сказала про те, що Дніпро, зокрема, Арішнік. Тут будуть просто погрози, чи все ж таки ймовірність є того, що туди таки полетить? Це посилюю косатна Арішніка, косатина ракети, поки ну, не готова сміть, тому що ми ще голова забита тим Арешником, ядерками і всім остальним. Мне сейчас типа шахеды не очень интересуют. Сегодня, по крайней мере. Сайт на орешник, это заява, которая была. Они действительно хотят, хотят запустить его. Видишь, орешник показывают в карту смерти, типа, ну карта смерти еще и баллистику показывает. И фортуна, типа, вот запуски, видишь, падают мне. мне не нравится. Вот карта сюда падает, башня падает. Но смотри на эту все равно карта шута, вот пустой. Валет Пиковый, да, то, что я говорила. Давай так, смотри, скажу. Тут карта отшельника падает. Либо запуск будет по какой-то территории, как было в прошлый раз. Это не город. Это какое-то... Ну, я не знаю, какое-то поле, образно говоря, да? Тут отшельник просто падает. Видишь, отшельник. Или вот тут, смотри, вот в воду или на поле или куда-то еще, потому что карта шута на итог падает. Пустое, типа, знаешь, оно будет. То есть не будет такого, что гора стерла. Раз, и все. Нет. То есть карты пытаются уже как-то так нам показать. Но какие-то ситуации с запусками будут. Все равно. Зараз загалом в багатьох телеграм-пабліках говорять про те, що зараз має бути максимальна готовність до масованих обстрілів України, що ворог зараз активізується по максимуму. Чи дійсно в найближчі дні, найближчі тижні є така суттєва загроза для всієї території України щодо обстрілів? Так, мне не надо, чтобы такое было. Я уезжаю на следующую неделю, на неделю. Такого не должно быть. Я некомфортно себя чувствую просто так, когда типа, я уезжаю куда-то, особенно одна. По югу сейчас будет стрёмное что-то тут десятка мечей, вот солнце падает. То есть по югу будет, видишь, десятка кубков здесь падает. Но опять-таки, понимаешь, карта Солнца, она еще может говорить. Мы не спросили конкретно по какой территории. Мы спросили по обстрелам, когда они будут. То есть, и карта Солнца, десятка мечей, десятка кубка говорит о том, что это будет, когда будет тепло, тепло на улице. Но еще вечером еще не так тепло, кстати, сейчас. Я выходила, так. вчера мне было так себе. Более теплый период времени. То есть там какие-то обстрелы массовые должны быть. Зараз, что до Киева, какие в тебе бюджеты? Да, я даже не хочу озвучивать свои чувства, потому что я тебе что я уезжаю, я не хочу смотреть. Ну, типа, зачем это смотреть? Мне? Нормально все с Киевом будет, пока я уезжаю. Треба, я приял, чтобы ты Петришин? Трешки... Ты же знаешь, что каждая твоя поездка — это просто траур для всех, потому что все думают, что ты текаешь от чего-то очень страшного. Да, да, да. Потом у меня депрессия начинается, через два дня я домой хочу. Я знаю, да. Да, все будет нормально. Не по посмотрю, просто это не по планируют. Так, я сказала, все будет нормально. Ты слышала? Вы слышали? Вы слышали? Оно само получилось. Все. Ты домовишься за нас. Дрель начал уедет. сосед снова. Дрель. Я слышу дрель. Все будет хорошо. Не, в любом случае просить буду, все нормально было. Я никогда не уезжаю так просто, что... Сейчас. Мне лишний стресс не нужен. Мне так стресса до а я не хочу лишний стресс. Так, какие у нас там, когда у нас эти посты начинаются, эти праздники, когда у нас там, какой у нас праздник следующий должен быть? Ну, у квитни месяце Пасха. А до, а до этого, Пасху знаю, а до этого. Какой-то праздник показывает здесь, не знаю, что за праздник, по Киеву обстрел. Проверю. Посмотрите, раньше, до, до, апреля, до Пасхи, до Пасхи еще. Ну, спасибо тебе большое. Посты вот эти, когда начинаются? Посты не начинаются в начале апреля, случайно? Ты ну, блюд... так, он как раз начинается. Сначала, да? ну, где-то вот, смотрите, типа, просто ты понимаешь, да, что праздник, праздник да, это просто. имеется в виду не прям на Пасху, праздник это имеется в виду, тут, ну, праздничное, то есть вот это вот, вот отшельник, короче, это посты, это вот там, когда посты начинаются, вот там начнутся обстрелы, и Киев. Вот так вот, будет в списочке тоже, но здесь пока сейчас шут падает, то есть, так понимаешь, я, наверное, пока уеду, оно более-менее будет нормально. Чтобы я не сидела. По крайней мере, просить я буду подходить. Так, поки что больше меньше, а потом далее... Там, когда посты начинаются, вот я не знаю, когда просто посты начинаются. Я не, я не... начинаются вот. А, уже начинаются, да? Ну, я думаю, это начало, начальное число апреля, если честно, вот там вот где-то. У меня почему-то всегда на апрель тянет, с марта. То есть я когда начинаю смотреть, вечно на апрель этот показывает, и все. Там столько дел у меня в апреле, что я не знаю, как это все будет. Ну, чихнула, значит, будет хорошо. Так, так, запам'ятали всі <рес> чарівничі. Давай тоді зараз до міста. Ти вже сказала про те, що дійсно зараз голова більше забита ядеркою і іншою більш глобальною спекою, Тому обстріли будемо дивитися mm. пізніше. А зараз давай глянемо ще чи є шанс на те, що Китай стане союзником України. Ну, смотри, есть такая вероятность, но опять-таки по карте Луны скрытно. Я бы сказала так, это будет скрыто как-то. Но, смотри, четверка пентаклей, десятка пентаклей, восьмерка пентаклей. Помощь какая-то будет, и союз какой-то тоже реален. Кстати, удивлена я думала, что такого не покажут никогда в жизни. Смотри, вот четко десятка пентаклей, да, вот тарологи, восьмерка пентаклей, четверка пентаклей. То есть, но ну, это будет скрыто по карте Луны. Здесь карта Луны не как обман, здесь карта Луны как скрыто, Что-то будет, что-то не будут делать. Скрито. Ніхто не знал об этом. Но нам не важно. Знаю, кто-то будет не знать. Головне, що буде йти какая-то помощь. Це найголовніше. Між Трампом і Росією. Що зараз відбувається? Е якою є ситуація, які є домовленості? Реальна ситуація отношения Трампа і Росії Путіна. Ну, вот реальная ситуация. Тройка мечей, конфликт какой-то был, тут как уже не крути, но равно падает. На почве чего? Туз Пентакли влюбленные. Но Туз Пентакли и влюбленные здесь не на почве денег, это не деньги, это выбор, карта выбора. Я думаю, все-таки это связано с обстрелами, с теми Почему? Потому что он не послушал Трампа. Да, тут именно конкретно вот это эго. Понял? ЧСВ. Тут, больше не про деньги. И в дальнейшем дьявол смерть. Ну, ребята, ну я не знаю, ну тарологи. Поправьте, если они права, но ну это такого не может быть. Дьявол и смерть, видишь, падает. Ну, какие у них отношения? Это самое худшее, что может, могло вообще выпасть. Ну, у них такой, извините, разъеб будет в отношениях. Ну, такой скандал, такой конфликт. Ну, просто, ну, это враги кровные. Не кровные, ладно. Враги. Ну, вот, смотри. Ну, тут нечего мне сказать. Ну, нечего сказать. Дай бог, что так оно и было. А це вплине позитивно на Україну, тому що вони можуть бути ворогами між собою, але з Україною теж ворогувати. Чи все ж таки вони змінять на краще свою думку про Україну. Дев'ятка кубка, четверка впадає на іток, все равно, І королева Пентаклі. Для нас позитивно. Закінчиться все одно. Може, як Может, знаєш, глупо звучить. якась шутка. Апрельська. А, кстати, смотрите, там карта шута падала. 1 апреля, день дурачка, вот этот, вот, вот обстрел Киева может быть, потому что карта шута, подумаю а что карта шута? 1 апреля, вот там, вот 1 число апреля, вот оно, только мне прикинь, только что вот прям стрельнуло, ясно знаю. вот оно. Запомните это. Опять-таки даем. Да нет, там даже два дня давать не хочется перед 1 апреля, там четко показала карта шута, и вот праздник, вот оно, вот что за праздник, 1 апреля. И там посты начинаются, короче, понятно. Дякую за інфу, бачиш, як швидко спрацювало. А, до речі, відомо стало, що п'ять мільярдерів, які підтримали а, Трампа, зараз суттєво втратили свої гонорари і втратили мільярди. А, чи це вплине в подальшому на Трампа? Чи втратить він підтримку? Чи завалять ли його за свої гроші? Ти цьому мене спрашувати? Ти просто чітко. розткам. Они любят четко, чтобы задавали вопрос. Ну хорошо, они закажут его. Скажите нам, пожалуйста, за свои деньги. На него будет ситуация покушения. Я, я это, в принципе, уже говорила, и я к этому склоняюсь сейчас. Будет ситуация покушения. Вот эта семерка мечей, то есть это про заказное, про что-то. Да? И тройка кубков, это прям коллективно заказное, то есть это не один человек, это прям несколько договорятся, у них там есть связи между собой у всех, вот видишь. И карта башни под этой отшельнике, опять-таки солнце, это весна теплая или лето, будет ситуация, когда будет покушение на Трампа. Еще раз говорю, то есть, будет, пока мы не смотрим как, это будет немножко позже, в апреле будем смотреть, но четко показывает, что да, это будет заказное. Мы спросили про этих миллиардеров, вот оно, пожалуйста. Зараз Трамп наполягатиме на відставці на Зеленского, на замену президента Украины? Сказать, что он прям настаивать будет, что вот давай сейчас или никогда, я такого здесь не вижу. И будет информация об этом, он будет об этом говорить, но и умеренность. Ну, это с пустого в порожнее переливать просто он будет. И... Но ничего не поменяется здесь, как бы не вижу ставки Зеленского. Если отставка Зеленского будет, они готовы закончить войну? Нет. Нет, десятка мечей на итога, спросила итога. Десятка мечей. Нет. нет. Они такие, да-да-да, а потом нет. Видишь, в итоге вот десятка мечей. Еще и оккупация будет потом всей Украины, если такая будет ситуация. Поэтому нет-нет-нет.